Нахер все задачи на доске. У нас через 2 часа самолет в Барселону, мы едем отдыхать. Я готова. Снимать, кстати, буду на такой крутой стабилизатор. Ой, бля, стоит. Чик-чик-чик-чик. Я кино снимаю. Из аэропорта на автобусе добрались до центра Барселоны за 6 евро. За 12 евро, за двоих. Ау, вот у меня укусило сзади, видите, красота уже просто. До центра доехали, сейчас пойдем искать наш хостел. Марта Гестхаус. Вот мы и заселились. Без 10. Здесь еще комната. Bathroom. Это гостиная такая. Мапа. Мы здесь. Достопримечательности. Никогда раньше не видел таких лифтов. Заходим мы здесь, а выходим с другой стороны. Вот такие вот дела. Короче, мы идем на туристический автобус. Как на Кубе. Как в Питере, да везде такие. Будем кататься. Вот здесь люди стоят. Мы сели в автобус. Наушники, чтобы мы слушали информацию. Гараж фильм. Что мне очень нравится, что здесь редкая улица без деревьев. Здесь вообще все в зелени, весь город утопает в зелени. Очень красивый город. Я на самом деле не ожидала такого. Два бургера, картошка, 2 колы, мороженое обошлось нам 22 евро. 1600 рублей, в 2 раза дороже, чем в Питере. Escucha lo que te digo, mujer, ese hombre no es tu amigo, ese busca placer aunque tenga que hacer algo para ofenderla que va a florecer. Qué tonta que eres, mi niña. Pues si yo fuera tú con esa juventud y con mi Забастовка таксистов в Барселоне. Против Юбера и провожу. Мы приехали на гору Монджуик. Здесь открывается очень классный вид. Вот смотрите, то, что доктор прописал. Горы, море, красивые улицы, очень много зелени. Я хочу посмотреть.
красиво. Боже, это просто потрясающе красиво. Я такого никогда не видела. Просто что-то с чем. Архитектура, море, гора. Это просто. Отсюда фуникулер ездит. Около 30, жарко. Купили билеты по 14 евро в испанскую деревню. Там похоже. Это площадка. Много что строилось в те года. В общем, мы вчера катались по обзорному маршруту и выбрали для себя несколько интересных достопримечательностей. Мы, значит, уже посетили Джардинс де Маримар. Это обзорная площадка была. Монак посетили какой-то музей изобразительного искусства. И сейчас мы находимся в деревне. А еще мы посетили Олимпийский стадион. Сейчас мы находимся в испанской деревне. Погуляем чуть-чуть, походим. А потом домой держать камеру. Футбольный клуб «Барселона». Давай, Юля, расскажи нам историю. Клуб был основан в 1899 году. И тогда он включал не только в себя футбол, но и гандбол, баскетбол и что-то там. Это один из самых крупных стадионов в Европе, и он вмещает в себя более 100 тысяч человек. Опять? Четвертый день в Барселоне. У нас сегодня по плану сходить в океанариум, прокатиться на фуникулере. Где-то он там вот сзади. Вон еще один. Классно. Не видно отсюда, да? Ой, мужик, там вы... Это вообще жесть. Купили билеты по 7,50 евро. Немножко прокатимся здесь в порту. А потом, смотри, в следующий раз можно, ну, если вдруг захотим, если понравится, на пиратский, там еще какое-то шоу. Qué tonta que eres, mi niña. Ese busca placer aunque tenga que hacer algo para ofenderla que va a florecer. Si yo fuera tú y con mi actitud. Qué tonta que eres, mi niña. Qué tonta que eres, mi niña. Огромное количество. Очень много. Мы добрались до фуникулера. Вот он.
окошко. Это окошко. Жарко-то как, мы находимся в саду, где одни кактусы. Нет, это не только как. Смотрите, По-другому скажу. Мы находимся в кактусовом саду. Рай для любителей кактусов. Вон, посмотрите, сколько их много. Чик-чик-чик. Как будто я в Аризоне. Кактусики. Сегодня мы идем купаться на море. Посмотрим водичку. очки кто взял? Плавательные? Нет. В следующий раз возьмем. Да, понятно, почему здесь все вот тут плавают. 10 метров от пляжа и уже глубоко, классно. Первое, что удивило на этом пляже меня, так это молодая девушка без лифчика с молодым парнем. Притом это выглядит как будто бы так и надо. Не, у нас один раз была шокирующая сцена в Абхазии, когда пенсионерка была без лифчика. Но это, Грязная такая вода. но это из серии детской травмы. Это готический квартал. Жестко. Настоящая католическая церковь, храм. Это девственница алтарь. Все просто. Зачем свечки? Тихо, тихо. Падре, я согрешил. Падре, я убил девственницу.
добрались на метро до подножия горы. Сейчас пойдем пешком до фуникулера. История повторяется. Как в Черногории мы идем в гору пешком. Мы никогда не ищем легких путей. Смотри, какой-то парк. Парк Дель Афон, Дель Рако. Давай в тенечек посидим. Похоже, нам придется штурмовать эту гору. Так показывают карты. Смотрите, как далеко мы забрались. У нас ведь хостел вон там, у моря. Люди там, видишь, сидят, там ни кондиционера, ничего нету. Мы сейчас там сдохнем, короче. Мы на горе, успели уже покушать. Вот сзади Иисус. Смотри, как наверху. Эпическое творение. Наверху Иисус, который обнимает весь мир. Смотри, здесь есть какие-то горки. Нет, аттракцион самолетик ничего. Кстати, здесь тоже можно снимать Игру престолов. Смотри, как классно. Здесь есть лестница. Можно подняться еще выше. Бог любит тебя, улыбайся. Надоело снимать на Panasonic. Решил перейти на лайтовую версию аппаратуры GoPro. Мы уже с рюкзаками выехали из хостела. Это не хостел. Это что такое? Вот. Нас поправили уже 2 раза. Плевать. Сейчас мы двигаемся в зоопарк, у нас времени еще полно до самолета. Посмотрим местных животных. Вот. Зу. Зоопарк. Барселона. Привет. Все, нас посадили в клетку. Мы теперь будем жить в этом зоопарке. Видите, мы за решеткой. Все. Что там сказали делать? Оу, Карл! Карл кричать был. Карл! Все, у меня, честно, сил на зоопарк больше нет. Мы вот только здесь. Да? А 3,85 бутылка Кока-Колы. Все, короче, мы нагулялись по зоопарку, очень жарко, двигаемся в сторону метро. Потом на автобусе доедем до аэропорта. Все, на этом всем пока. Все отлично. Это фламинго, который мы купили за 20 евро. Зоопарк. Вот. У них очень классно гнутся ноги. Всем пока, до новых встреч. Это все. Кстати, полетим на второй палубе. Двухэтажный самолет. Докупил короче, места, чтобы полететь на втором этаже. Не каждый же раз летаешь на таких больших самолетах. К тому же нас бизнес-классом выпустят первыми. Да? Ну все. Всем пока. Юлька, маши рукой. Пока. Барселона вот такая. Барселона вот такая. Вот вообще. Всем рекомендую. Все классно. Все супер здесь. Все ништяк. Все как надо. Все вообще как надо. Единственный минус это
Ну, конечно, здесь цены такие нормальные. И что еще? Педики ходят за ручку. Жарковато. Вот. Но зато телки лежат без лифчиков на пляже, как бы. Но телок мало, инквизиция поработала, как бы. Поэтому красивых телок вы не найдете здесь. Ну, Нет, не найдется. ну все, всем пока. Всем до новых встреч. Кстати, в этот раз я снимал на Panasonic со стабилизатором трехосевым. Могли заметить. И половину снимал вот последнее особенное время. Опять же на GoPro-шке, но без стабика, потому что со стабиком звук говно. А я себе купил крутой телефон. И теперь буду снимать видеоблоги только на него, потому что меня уже очень это сильно парит таскать с собой все оборудование. Поэтому, если следующий влог у меня будет, он будет полностью снят на телефоне. Благодаря этому я поснимаю побольше интересного, а не всякие там Будешь налегке. херню всякую. Ну, в общем, не знаю, посмотрим. Всем пока. Фух, ребята, мы приземлились. Пойдем искать такси без прифабницы. Личное суперское такси. Оп, такси без прифабница! Хули он мне там, блядь? Такси без прифабница! Какая бесприфабница? Ну вот и закончилось наше путешествие. Мы уже дома. И пора возвращаться к нашим задачам. Кстати, видео снимаю я уже с iPhone X, и следующий блог будет снят именно на нем. Благодаря чему будет побольше всяких фановых моментов, наверное. Наверное. А может и нет. Ладно, всем пока, друзья. До новых встреч. С вами был Юлька. Юлька, помаши рукой людям. Был Юлька. Помахала рукой людям. И Леха. Йоу. Всем пока.